вас. Мы гордимся вами, гордимся тем, что, несмотря на свой страх, вы все равно отваживаетесь высказывать публично свою гражданскую позицию. Мы с вами, все белорусы Сиэтла с вами. Спасибо вам. Чтобы выразить нашу политическую позицию и сказать, что мы вас поддерживаем. Сказать вам спасибо за то, что вы не боитесь, за то, что вы выходите на улицу и выражаете свое мнение открыто. Спасибо Витебску, моему родному городу, Могилеву, Гомелю, Бобруйску, областным центрам и столице, и другим городам. Мы с вами. Дорогие белорусы, дорогой наш любимый народ, наше сердце болит, разрывается за то, что сейчас происходит в нашей стране. Мы желаем вам много силы, терпения. Белорусы, вы молодцы! Сейчас у вас такая замечательная ситуация, беспрецедентная. Вы все на улицах! Вы все говорите ему, что ему пора уходить! Уходи! Белорусы замеша. Уходи. Мы разом. И мы переможем. Люблю Беларусь! Беларусь свободная. Живи Беларусь! Мы и вы — это перемены. Вставайте, у нас все получится. Беларусь, мы с тобой! Белорусы, яднайтеся! Беларусы, вы прыгажуны! Беларусь, мы с вами! Мирный протест работает. Белорусы, вперед, все получится. Свободу политзаключенным. Живи, Беларусь, живи!